Спасибо. Вот мне кажется, друзья, что самое главное на нашем канале не телевидение. Самое главное на нашем канале, что люди встречаются, люди влюбляются, женятся. Я хотел бы сегодня поздравить наших Танюську и Мишу с их этим годом. Горько! Вы-то зажали? Давай, надо, Браво! Давай и мы. Браво! Горько! И мне горько. Ну, на других каналах. И Жванецкий, и Карцев, и Аншлаг, и Петросян, прости господи. А у нас что? Только ОСП? Вы мне хоть сегодня-то можете объяснить, какое это ваше ОСП? Ну, знаете, друзья, Новый год по-новому. Вот здесь уже кривляться. С Нового года ОСП. Очень серьезная передача. Да, Сергей? Ну и что, и правильно. А я вот что хочу сказать. Я планирую, что в будущем году мы все-таки возьмем ТЭФИ. И наша программа будет расшифровываться «Ответ старику Познеру». А я сейчас, может быть, скажу какую-нибудь глупость. Наверняка. Но все-таки скажу, знаешь. Потому что вот мы в нашей передаче так много поем, некоторые удачно. Вот, поэтому я считаю, что нужно называть нашу передачу «Очень спасибо попсе». А? Вот. Какого-то отца надо это. Горько? Нет, давай пой, а мы А мы, знаете, Давай. начальником поем и не стесняемся этого. Так вот, давай. Ну давайте, просим!